Q5, X7. Пробег 115 тысяч. Жалобы клиента: стуки, течь масла, гидравлическая подвеска. Вот, горит металлические стуки спереди, справа. На самом деле, после осмотра, я уже осмотрел эту машину. Интересная ситуация. Проверка подвески ни к чему результативному не привела. Проблему мы не обнаружили. Привели клиента. Клиент нам показывал кучу всяких моментов, где именно, что именно стучит. Вот, выяснилось, после раскачки автомобиля двумя механиками, я, третий механик, нашел, что за один из верхних рычагов цепляется локер. Вот. Ситуация на самом деле не очень критичная, не криминальная, но звук дает немерено. Вот такая вот совсем незначащая поломка. Вот, за локер, и вот так вот его цепляло. Вот этим местом. Да, ситуация на самом деле, звука много, проблемы мало, но в результате осмотра было выявлено намного более важные моменты. То есть лопнула трубка гидроподвески, не сильно, но лопнула. Не лопнула, сгнила, можно так сказать. В принципе, автомобиль не старый. 3 пыльника шруса вышли из строя. Вот. Датчик задней подвески тоже показывает неправильное, некорректное показание. Показали все это клиенту, клиент согласился делать. Вот, мне выдали вот такие запчасти. Вот, оригинальная трубка задней подвески, заднего левого амортизатора, пыльники приводов, внутренние шруса, наружные шруса, 3, один целый. Ну, датчик задней подвески тоже оригинальный. Вот, сейчас покажу на автомобиле. Ну, в C5, как правило, вот используется вот такая вот интересная подвеска, всеми любимая механиками. Вот, чтобы что-либо сделать, нужно кучу всего раскрутить. Ну, вот этот пыльник у нас вышел из строя, внешний пыльник шруса. Потом внутренний пыльник шруса по какой-то причине тоже продырявлен. С правой стороны такая же ситуация, внешний пыльник продырявлен. Вот. Единственный пыльник — это внутренний целый, не поврежден. Так, ну и самое интересное. Самое интересное — это вот течь вот этого амортизатора заднего левого. Течет трубка сверху над амортизатором. Там колено небольшое сгнило. Вот эту трубку нужно будет открутить, извлечь и поставить, установить новую. Вот могу показать. Вот эта трубка в дебрях там вверху. То есть вот этот вот винтик я почистил уже, немножко смазал жидким ключом, чтобы его было легче открутить. Ну, сейчас будем смотреть, как он будет откручиваться. Это самый сложный болт в этой работе. Может, это видео будут смотреть механики. Ребята, вот чтобы разбирать эту подвеску, чтобы вынять привод, расскажу, какие действия необходимо провести. То есть разбирается сначала, откручивается нижний кулак, 3 болта нижней шаровой, потом стойку стабилизатора нужно отстегнуть и открутить наконечник. В этом случае мы получим свободное движение вот этого вот рычага, который идет сверху, вертикального. Мы его отодвинем, вынимем привод и тогда заменим пыльники на приводе. Вот, открутим. И еще я отписал 2 амортизатора передних, они тоже текут. Не текут сильно, подтекают. Но клиент, видимо, не справляется с денежной нагрузкой. Он отставил эту работу, пока только меняем трубку. Вот так. Когда все раскручено, подвеска вот болтается. Очень все легко доступно. Ну вот, друзья, как вы видите, все не так сложно, как кажется. Вот такой вот у нас шрус. Будем менять оба пыльника. Сразу срезаю резину, чтобы был лучший доступ ко всему. С резиной уходит большая часть смазки.
поэтому большая вероятность того, что руки останутся чистыми. Убираем старую смазку. На удивление смазка чистая. То есть отверстие было большое, а смазка чистая. Так, этот пыльник мы тоже меняем, поэтому его тоже срезаем. Внутри у нас целая пружина. Иногда они ломаются и издают хруст. Ну вот. Трипоид целый, не сломанный, хороший. Смазки очень много внутри, поэтому я думаю, что с внутренним шрусом проблем никаких не будет. Вот меня смущает внешний шрус. Закусываний люфтов никаких нет, но он работал некоторое время без смазки. Поэтому поставим пыльник, закачаем много смазки и уже скажем клиенту, чтобы он наблюдал за ним, как он себя будет вести. Внутренний пыльник. После удаления старой смазки из шруза мы заполняем пространство новой смазкой. В комплекте идут хорошие обжимные хомуты. С этими хомутами, как правило, не возникает никаких проблем. Металл очень прочный. Соединение и обжим получается очень качественный. Все. Половина работы выполнена. Беремся за вторую сторону. Привод готов к установке. Новый пыльник, новая смазка, Все стоит на своих местах, готово к дальнейшему использованию. Прикручиваем наконечник в обратном направлении. Ну и остался вот этот вот нижний болт, который крепит полностью нижнюю часть подвески. При зажиме этого болта необходимо перевести подвеску в рабочее состояние, чтобы уменьшить нагрузку на этот вот маленький цилиндр. Все, одна сторона готова. Сейчас займемся второй стороной. Так, ну замена гидротрубки. Постараемся ее снять. Работа не часто приезжает к нам с такими трубками. Именно с этими. Эти как раз живучие трубки. Как правило, лопают и сгнивают вот эти трубки, которые магистральные, которые идут от насоса. Вот они две. Вот этот узел иногда сгнивает. А эти трубки большие, которые подходят к амортизаторам, как правило, они более крепкие. Но всякое бывает. Видите, и у нас на 100 тысячах трубка сгнила. Скорее всего, сгнила.
Вот мы ее сейчас открутим. Я перед тем, как машина заехала, залил это все болты, все соединения жидким ключом. Я думаю, какой-то эффект от этого будет. Должно все раскрутиться. Так, гайка пошла. И если здесь откручивается, так работа, можно сказать, сделана. Все крутится хорошо. В чем прелесть французских автомобилей? Это вот именно в том, что все крутится. Это настолько здорово на самом деле. Когда ты берешь гнилые какие-то болты, которые выглядят корродированными полностью, а они все откручиваются. Чего не скажешь именно на японских автомобилях. Уж там, если что-то закисло, так навсегда. Там без болгарки ничего не произойдет. Вот это клапан-регулятор задней подвески. Он отвечает за уровень. Открывается и закрывается. Вот по этому датчику идет сигнал. Подвеска, соответственно, идет вверх или вниз. Клапан регулирует. А датчик следит вот от стабилизатора. Датчик следит за положением. То есть на какой высоте находится кузов. И все работает в совокупности. Если этот клапан начинает травить, то получается ситуация следующая. Насос накачивает в амортизаторы, подвеска поднимается. Клапан должен закрыться, он закрывается. Но так как он протравливает масло, подвеска потихоньку падать начинает. Это признак того, что вот этот клапан вышел из строя. Задняя часть, она находится в видимой доступности, то есть меняется очень легко. Передняя же часть, она находится за коробкой передач, над подрамником и в таком месте, над рулевой колонкой, что просто так туда особо не доберешься. Необходимо снимать подрамник для демонтажа этого узла. То есть там работа намного трудоемкая, нежели сзади. Сзади легко все делается. Трубку снимаем. Посмотрим, как она тут. Вот такая вот у нас мудреная трубка. Течет вот, скорее всего, где-то вот с этого соединения. Вот. Скоро будем ставить новую оригинальную. Вот такая вот красивая трубка у нас. Все закрыто. Молодцы, производители закрывают на случай того, если вот при установке, чтобы туда грязь не попадала. В общем, после всего ремонта мы залили 4 литра ЛДС в систему, потому что было практически пусто. Машина не поднималась, не опускалась. Сначала залили литр, потом 2, потом 3, ну вот, потом 4-й литр. Теперь поднимается, опускается хорошо, подвеска работает нормально, трубка, которую мы установили, не течет, амортизатор сухой, привода целы, можно гонять. Осталось заменить 2 передних амортизатора, может быть даже и задние амортизаторы. Вот, ну это посмотрим. Еще несколько слов. Смотрите, вот такая вот интересная приспособа у клиента. Это самодельное средство для открывания капота. Лепесток с тросиком сломан. Вот, как правило, они выходят из строя очень часто. И люди придумывают вот такие нехитрые механизмы. Так что если у вас сломается тросик где-нибудь, можете себе такое сделать. А лучше приезжайте, мы вам установим новый тросик. Вот, подписывайтесь на наш канал и приезжайте к нам чинить свои любимые автомобили. Всего хорошего.